Владимирскую область. Вот. Кое-что тут по делам, в общем, короче говоря. Ну и заодно, думаю, проеду по деревне. Как бы, что это? Посмотрим. Как в этом году, как вы знаете, ну, кто, я имею в виду, из где-то ближайших регионов, что снега у нас завались. Просто очень много. Вот. И как вот интересно справляются коммунальщики в селах, ну, в деревнях. Ну, вот видите, сколько по бокам, сколько снега. Ну, дорога почищена, видите. Так, а ну что тут у нас домики какие в деревенечке. Смотри, желтый какой-то. Центральная улица. То есть это значит, ну, это центровая. Смотрю, тут любят сайдинг. Смотрите, друзья, вот старенький домик, да, еще. Старенький, вот на 4 окна. С кукушкой, да. А вот рядом сайдингом обделали, ну, видать, что-то починили, подняли его. И, похоже, это такой же дом, да. Только его переделали. Также кукушку сохранили, стиль весь, но уже другой вид, конечно, да? Угу. Симпатичный такой. Ну, я имею в виду относительно этого строения, как постройки. Да? Собачка сегодня. Так. Ну, тут такой побольше. Пожарник, наверное, живет, видишь, в оранжевом цвете. Или как не пожарный, да? Угу. Так, сюда еще улица какая-то идет. Туда вниз что? Тут тоже что-то это. Слушай, это магазин какой-то даже. Интересно, он вообще работает. Да, ну снега тут, да? Снега прям немерено. Это интересно здание, что там? Школа, что ли? Или что это такое заброшенное? Или завод, что это за хрень? Без понятия. Ну, это точно не живое. Хотя у них даже антенна есть. ФДС какой-то. Или как она там называется? Спутник антенна. Вот это больше похож на магазин. Это сельсовет, что ли? Сельский дом народного творчества. Вот такая вот фигня. Ну как же нам отсюда теперь выехать? Туда или туда? Поехали еще проходить. Друзья, в общем, для вас, дорогие мои, русский быт вам показываю. Владимирская область. Это недалеко от города Киржач. Я нахожусь километров 7. Прелестный дом. Ну, крупный был в свое время. Ну да. Да? Угу. Большой был. Ну может это не частный, не дом, а... Ставни железные.
А вот газ покажи. Это уже это не для дорогих товарищей, это для товарищей из Украины, которые кричат: в селах газа нет. Ну-ка покажи еще, ну, чтобы написано было. Вот, видите, друзья, я надеюсь, вам будет видно, тут огнеопасно, газ. Вот, так что не волнуйтесь за нас. Где газ нужен, он там есть. А где нет, он будет. А где его, если не будет, значит, он там не нужен. Послушай, мне кажется, мы зря поехали. По-моему, это и вот это село, оно переходит в следующее село, потом в третье село. А может быть, там можно на трассу выехать сразу? Я что-то сомневаюсь, что мы выйдем на трассу сейчас. Мне кажется, мы сейчас вообще заедем еще следующие. Они могут переходить друг к другу. Ну вот поворот уже к трассе, нет? Ну, надеюсь. Мне кажется, должно так быть. Не может, что он уже большой, через одну улицу. Слушай, а вот смотри, это Стелла стоит. Ну, смотри, вот все чистенько, аккуратненько. Ну, туда не поедем, нужно отпрыгнуть сюда. Тоже надо выбираться. Да, продается, да? Что-то кто-то продает даже. Конечно, продаю. Колхозная улица. Это как раньше это на несколько хозяев. Ну, тут это здесь люди живут, то есть ну, на несколько хозяев, типа, да? А он с кирпичика обычный дом. Ничего, домик такой хороший. Ну и вон с той стороны это желтый. Ну да, кирпичный дом вот так. Да и вот смотри, домик нормально. Это уже, ну это видишь, посвежее просто они постройки. Так, и куда это? Ну, я надеюсь, это на трассу мы выехали? Не, нифига. Нет? Это мы, короче, я понял, куда выехали. Нам туда? Да, блин. А там еще какая-то деревня. Ну, они там деревню в деревню переходят. Пробки заканчиваются. Ну, хоть видишь, есть выезды со всех сторон. Интересно. Вот, друзья, называется храпки. Или храпки. Храпки, скорее всего. Вот это. И живут здесь храпуны. Ну, вот снег сошел, но дыр что-то особо нету, да? Наверное, расстроится Укра. Жалко, конечно. Не люблю их расстраивать. Так, что у них в селе вот этот это верное. Верное это какого класса? Это типа как Дикси или это еще эконом. дешевле? Еще эконом? Нет, такой же. Такой же? Что-то мне кажется. Подожди. Нам куда? Нам направо. Ну вот, друзья, вот и закончилось путешествие. Хотел вам показать деревню, а вы видели, что там творится. Снега завались, блин, и особо по уличкам, ну по улицам там по разным не погоняешь, потому что, ну, слишком подзавалено, конечно. Ну и так нормально для деревни